Здравствуйте, мы снимаем фильм о театре Гуляева. Понимаете, я об этом с вами говорить не хочу и не буду. Мне никогда не доводилось сталкиваться с судьбой, изломанной таким почти фатальным стечением обстоятельств. Наш мир бесконечно разнообразен и изобретателен в своей непримиримой борьбе с человеком. За то недолгое время, которое существует театр Гуляева, воедино сошлось такое невероятное количество противоречий, что порой те, от кого в той или иной степени зависела его судьба, терялись, не зная, что же им надлежит делать. А делать требовалось неотложно, ибо всегда раздавались голоса, обвинявшие театр во всех смертных грехах. Другие, напротив, твердили о его необходимости. И все это сливалось в непрекращающуюся разноголосицу, в атмосфере которой этот коллектив существует долгие годы. Вот настолько они вжились, что ли, как бы сказать, в этот театр, настолько с ним неразрывны, что если не будет театра, то они могут лишиться жизни. Вот этот Гуляев, он, помимо всего, мне кажется, очень как-то психологически действует на ребят. Пространство плавно, никаких резких движений, ни рука, ни палец, ничего. А работа, вот как Сыльной заявляет, это только средство к существованию. Деньги – это зло. То есть их не надо зарабатывать, а работать лучше. На полставки сантехником, вот его несколько раз совращали, на полставки электриком, там, ну, в общем, на малоответственной работе. То есть где бы можно безответственно. Когда подмел, тогда подмел, когда там пришел, включил, поремонтировал, куда не поремонтировал, чтобы к тебе претензий не было. А главное, чтобы было много времени. Очень научился там говорить, он вообще-то умел, но теперь у него мысли все набекрень. Там полный подмен всех вот этих жизненных, ну, каких бы сказать, жизненных этих понятий у них подмена. Это тоже все делается с позволения Гуляева. Ведь Гуляев как духовный отец. Вот все, что мы дома поговорим, там будет все это самое выслушано, получено, значит, это ответ, потом этот ответ через некоторое время мне передастся. Эта женщина вызвало во мне смешанное чувство жалости, понимания и боли одновременно. С ее сыном я еще встречусь, и наши беседы напомнят мне сократические диалоги, которые по всей своей логической выстроенности ничего не имеют общего с жизнью. Она ждет помощи, любой, пусть даже самой незначительной, даже простого участия. Она борется за сына, который уходит от нее в некий непонятный ей мир со своими особыми странными законами. Она подсознательно ощущает этот уход и борется. Именно она вывела для меня на авансцену руководителя, рыжеволосого, неистового Гуляева. Именно она воплотила свое смутное представление об угрозе в его и вправду странноватый облик. Итак, Гуляев. Ну, Василий Владимирович человек талантливый, умный, но есть у него маленькие отклонения, мне кажется, за то, что он, ну, ему нельзя допускать его как педагога к детям. Ему не стоит ничего, допустим, отругаться, сказать что-то нехорошее. Когда с ним беседуешь, испытываешь какое-то, ну, ненормальное такое отношение, что не хочется разговаривать с человеком.
Он вообще людей не различает, начальник он, не начальник, понимаете, он всегда говорит то, что считает нужным сказать. Но он совершенно... И при этом он еще совершенно бескомпромиссный. И вот это сочетание, наверное, делает его трудным в общении. Да я его и не осуждаю. Он какой-то целеустремленный, и он, мне кажется, весь вот он горит. Он, ну, весь в этом театре, в этой студии своей. Он заражает детей этим. Но другого он ничего не признает. Может быть, и хорошо. Я вот, в общем-то, может быть, его и понимаю немного. Но для родителей это плохо. Потому что дети все там, а, конечно, родителям хочется, чтобы дети были дома, и не только были, но и помогали как-то. С ним очень трудно. С ним очень трудно, как с человеком. Как с творческой единицей с ним очень легко, потому что он понятен. А вот как с человеком с ним трудно, потому что он в себе требует больше внимания, чем другие, и он прав этого требовать. Да, как бы там ни было, Гуляева нельзя назвать личностью ординарной. Впрочем, дело не столько в его качествах лидера, сколько в том почти невероятном единстве, в той нерасторжимой связи, которая цементирует воедино более 30 индивидуальностей. Они очень разные, они очень непростые. Но каждый из них свято верит в значимость этого единства, черпает в нем уверенность в себе, находит поддержку нравственную и физическую. Но не в пассивном самосозерцании проявляется эта уверенность. Она действует. Вы можете что-то изменить в жизни, ты считаешь? Я считаю. А чем? Ну, выходом хотя бы на площадку. Я могу через спектакль сказать. Показать людям правду. Ты веришь в любовь? Верю. В большую, высокую любовь? В большую, высокую. Ну, Лен, вот согласись, сейчас это очень нетрадиционно. Сейчас не верят люди в любовь. Не знаю. По-моему, актерам нельзя не верить. Вы знаете, я как-то на спектакль этот повела своих ребят, 10-классников. Посмотрели они этот спектакль. Ну, поскольку они театр посещают редко, то сам спектакль, они ведь непростые у него спектакли. Я не думаю, что произвело очень сильное впечатление, но вот в отзыве они, например, написали: то, что вы делаете, ребята, здорово, у вас настоящая жизнь. Я стараюсь обязанности избегать не потому, что там недостаточно трудолюбив или еще что-то. Обязанность, обязаловка у нас есть такой термин. Это обязаловка. И кто знает, если тебе сегодня приятно это делать, завтра приятно, послезавтра тебе будет приятно или нет. Человек непредсказуем. Ты знаешь, вот говорят годы застоя. Для тебя вот эти годы. Ну, годы всей твоей жизни, в общем-то, чем они были? Ты их воспринимаешь теперь как годы застоя? Потерянные годы. Я нет, по-моему, черт его знает. Я, например, их остро так не ощущаю. Может быть, в силу своих лет. Но то же самое, вот говорят, надо перестраиваться. Да. А мне, например, по-моему, не надо перестраиваться. То есть бывают люди, которым надо перестраиваться, которым не надо перестраиваться. Если человек не захочет, он делать не будет. Ну, хоть ты тресни, хоть ты там 1000 планов на выстроить. Все равно человек не будет делать, пока не захочет. Нужно начинать как? С внутреннего человека. С того, что у него внутри живет. Может, человек важнее всего. Мы же как-то об этом в школе учим. С детского сада нам это говорят. А мы строим ГЭС, а у нас алкаши ползают под забором. Так может все эти деньги лучше на алкаша потратить? Да черт с ним, с этими 1000, человек же будет жить.
Дальше! Души! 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 Уверенно! И равнодушно! Душа! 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 Тут еще на той стороне очень, ну как, много подлостей. Вот, например, меня предала одна девушка. Ну как, кстати, я в театр пришел именно поэтому. У тебя разбита губа. Кстати, в театр пришел именно поэтому, я хотел от себя убежать. Убежал? Убежал. Сначала, ну как, я преследовал только эту цель, чтобы от себя убежать. А потом уже все, втянулся и не уйдешь отсюда. И все уже. Мы выпускаем спектакли. Даже вот когда нас выгоняли, были такие периоды, что мы просто дома, на улице репетировали. Но мы репетировали, делали и верили в то, что добро, оно все равно восторжествует. Человек – существо разумное, и разум приведет к пониманию людей, ну, хотя бы в жизнеспособности нашего театра и в нужности. Да, мы были против. Мы против вот этого застоя, мы против вот этой бюрократии, мы против того, чтобы человек человека изгонял. У раннего Николая Асеева есть очень емкий образ – дом для ветра. Символ этот как бы вбирает в себя стремление к свежести и простору, чистоту и свободу, желание отдать людям лучшее, что есть у человека, его неравнодушие. И вместе с тем это символ незнающего покоя. В доме для ветра никогда не стихает буря. Там постоянно идет борьба. Театр творческой молодежи, несмотря на устойчивое лауреатство и несомненное профессиональное умение, вызывает разные чувства. Здесь вместе с пониманием высшей нравственности смещены, а порой затушеваны элементарные нормы. Здесь удивляет упрямое, тупое, доходящее до самоцельного сопротивление всему и вся, слепое подражание всех одному, в самом отталкивающем проявлении агрессивной прямолинейности и бескультурья. Ну, полно. Порой останавливаешь себя. Не выдумка ли это, не обман чувств, не морок ли театрального зазеркалья? И в чем здесь вина руководителя? Идя к своей цели, конкретной цели, как именно поставить спектакль, он лишает детей всего. Лишает детей самого главного внутреннего «я». Он сначала подавляет личность для того, чтобы что-то вместе создать. Без этого ему не удается. Он пытается даже от противного, возможно, и от противного когда-то внести им те истины, которые мы потеряли. Мы потеряли в семье, мы потеряли в обществе, в школе. Я уже не говорю о работе, о друзьях, о подворотне. Театр – это всегда эксперимент. И мы об этом с самого начала договорились. Получай, это благополучать. Мы за благодавательный образ жизни, вообще-то. Но я каждому человеку говорю, тот образ жизни, который связан с творчеством, это путь отшельника, это путь человека, отдавшего себя исследованию человеческой души во имя одухотворения этой души. Потому что если наша душа отходит, остается одно тело, и мы мертвы. Спокоен может быть только покойник, равнодушен может быть только покойник. И если мы живые, то мы тоже можем быть равнодушны. Мы можем взрезать себе вены, мы можем идти стенка на стенку, как это делают некоторые подростки. Понимаете, но это от того, что мы мертвы и доказываем, что мы живы. А истинная жизнь состоит в душе, в человеческом отношении, в милосердии, в очеловечивании самого себя. Наше поколение сейчас идет деградация. То есть... А в чем это выражается? Ну, это... Поступками. В каких поступках? Поясни, пожалуйста. Ну, хотя бы вот то же самое, что собираются на улице. Хотя, наверное, и раньше тоже такое же было. Но все равно не так это все было. Люди не могут общаться друг с другом. Вот есть мои сверстники, которым мне просто неинтересно с ними разговаривать. Мне просто неинтересно. Мне мать говорит. Ну, найди, говорит, себе такого человека не из театра. А я не могу. Нет какого-то интереса, наверное. В свое время Гарсия Лорка сказал, народ, не помогающий создать свой театр, либо слеп, либо умер. Закрытие – это фактическое убийство.
творческого организма – это преступление, которое сказывается на развитии людей, которые даже не знали, может быть, о существовании этого творческого организма, сказывается очень пагубно и укрепляет бездуховность подобное решение. А я бы умер вместе бы с этим постановлением. Бессмысленно говорить об искусстве с точки зрения административного благополучия. Бессмысленно и жестоко. Потому что искусство менее защищено. Там идет поиск, который легко истолковать как беспорядок и хаос. Гуляев и его студии противоречивы, но неравнодушны. Нравственность для них понятие особое, выходящее в самодовлеющую категорию, порой переходящую в культ, но это иная нравственная шкала. Не в этом ли секрет нашего непонимания и нашей боязни? Борьба против коллектива, объединенного как театр творческой молодежи, преступна. Борьба против его руководителя бессмысленна, ибо первое и второе – части единого целого. Я ненавижу военные режимы и тех, кто гонит меня на бой. Но эти режимы любят политики, на крови замешивая свой покой. Они делят землю, терзая народы, меняют разум свой, уносить войне. Ее земля. Что будут делать ваши ребята без вас? Ох, этого, наверное, я не смогу ответить точно. Я знаю, что они наверняка будут вести теперь тот образ жизни, который связан с творчеством. Они будут подметать, может быть, улицу, но не потому, что убирает, а потому, что делают чистоту. Они будут людьми, обязательно будут людьми, и не сломаются. Ведь мы же не сломались, они держат веру, они не восстали, ничего не думают против советской власти, а наоборот, понимаете, и ищут поддержку в ней, ищут поддержку в людях. Простите, пожалуйста, вы слышали что-нибудь о группе Гуляева? Нет, ребят, не слышал. Существует у вас на заводе такая группа Гуляева, театральная студия? На заводе? Да. Нет, Что не есть, слышали. Гуляева? Да. Нет.